За Майдан, да? Вот. У тебя в кармане находят то, чего ты в жизни никогда не видел. Максимум ты куда доедешь. Не до Майдана, а до ближайшего КПЗ. Вот, я тебе говорю серьезно. Передо мной поехали два пацана. Они немного не выдержали. И еще перед поездом, Дебальцева, они, короче, навесили две ленточки Евромайдана. Все, они не доехали. Я доехал, Бог помог. Я вообще здесь, по милости Божьей. И все здесь. Все мы жили до этого, просто-напросто, все вот эти неприятности да, существовали для того, чтобы приехать сюда уже сформировавшиеся. Ну, по-моему, так, это просто мое мнение. Поэтому здесь люди уже конкретно, которые вот остались, которые знают, чего они здесь стоят. И мы принимаем, что вот с этим, с этим мы не попрем против ну не вопрос. Ну факт, что уже никто не отойдет назад. Да и у нас не детские игрушки, они уже сколько мы их пожили и будем еще жечь. Они со всей Украины, такие же, как и я. Я шахтер, да, в прошлом. Вот. Вот люди, кто на тракторе пахал, кто, короче, на заводе работал. Это рабочие, такие же люди, как и я. Я никогда не был не ни обречен, никакой властью сейчас не обречен. Она а мне нафиг не нужна. Но это вот такие же люди. И уже многие проверены. Страшно было, но мы не боялись. Было страшно, конечно, с голой жопой идти атаковать Берку. С его же щитами, которые мы тут отобрали. Сначала тут был заслон, дали отобрали. Потом пошли там на Рушевского. И с ними же и пошли. Что ты думаешь, не страшно? Это страшно. Тебе говорят, что ты какой-то гражданин, нас пичкают тем, что Донбасс, там, гордитесь, да, Донбасс порожняк не гонит. но извини, мы такие крутые, но с голой задницей. Все, мы просто, как вот узнаешь, я не знаю, как это, кошельки, бобры, бобры, с которых будут тянуть, тянуть и тянуть. А мы все делаем. И ничего ты не сделаешь против. Надо кушать. Надо кушать, да, вот эту дурку открыли, это все, это могила, это, то есть сколько уже людей там появилось. Там ТБ вообще, ну техника безопасности на нуле. Это все зависит от тебя. Сам приди и сам для себя все сделай и зарабатывай эту денежку. Ты никак не оформил. никак. Что-то с тобой случилось, тебя помыли, вывезли и положили в новой одежде где-нибудь возле дороги. И ты узнаешь, сколько таких вот возле дороги находили. Майдан это символ всей планеты. Проиграл Майдан, проиграли все. Но Майдан уже не может проиграть. Никогда. Никогда. И не только сейчас. Если кто-то станет у власти, пусть он просто знает, чем это. Это череп...